начинаем наш традиційний брифінг з представителей представителі оболку адміністрації штабу АТО. Ніч зуді проведення АТО пройшла відносно спокійно. За період з 18.00 до 7 години ранку штабом АТО зафіксовано три збройні провокації з сторони терористів. Войові вели вогонь-стрілецької зброї по населеним пунктам Кодема, Авдеевка, а з 3.00 до 3.05 по новому терміналу аеропорту Донецьк. 20.30, 20.55 в районі Гнутового, ну це район Маріуполя, на висоті трохи більше одного кілометра було помічено безпілотних противника. Звісно, як і раніше, наші військові, дотримуючись режиму тиша, на провокації не піддаються і вогонь не відкриває. Сьогодні так коротко, але я вважаю, що чим коротше буде моє місце і виступ, тим краще буде. с октября месяца этого года региональный разрешительный центр начал свою работу в городе Краматорске. Основная функция, напомню, нашего центра – это прием и выдача документов разрешительного характера государственными администраторами облгосадминистрации и регистрация деклараций по принципу единого окна на региональном уровне в соответствии с законом Украины о разрешительной системе в сфере хозяйственной деятельности. На сегодняшний момент Центром выдается 36 видов документов разрешительного характера регионального уровня и регистрируется 6 видов декларации. Но основные из них, для того, чтобы было понятно, чем мы занимаемся, это регистрация в сфере строительства для объектов 1, 2, 3 категории, выдача заключений санитарной эпидемиологии,

которая проводится на областном уровне, выдача разрешений на выполнение работы и эксплуатация оборудования в повышенной опасности, выдача разрешений в сфере экологии. Это наибольшие вопросы, с которыми к нам обращаются сегодня посетители. Значит, в центре осуществляется на сегодняшний день взаимодействие с 11 региональными разрешительными органами. Для удобства предпринимателей вся информация о нашей работе, бланки заявлений, списки документов вывешены на сайте облгосадминистрации. Значит, за это время, пока мы работаем в Краматорске, нами уже принято 1200 обращений субъектов хозяйственной деятельности, выдано 578 документов разрешительного характера, зарегистрировано 511 деклараций. Значит, хотелось бы отметить, что 7 декабря 2014 года вступили в силу новые изменения к закону Украины о разрешительной системе в сфере хозяйственной деятельности, в соответствии с которыми э, дано право на региональном уровне принимать документы разрешительного характера, которые выдаются центральными органами в, э, в исполнительной власти, то есть министерствами и ведомствами, которые находятся в городе Киеве. Такие изменения дают нам право как бы э, более э, э, лучше оказать помощь предпринимателям такой сложный период по их обращениям в Киев. И это значительно упрощает э, работу э, по выдаче разрешений в сфере разрешительного характера. Значит, на сегодняшний день, по, что касается по оккупированным территориям, значит, э, не работает у нас 18 центров административных услуг, которые находятся вот в городах и районах на оккупированной территории. И э, наш центр старается, вот те вопросы, которые находятся в нашей компетенции. Мы как бы оказываем помощь э, предпринимателям стараемся вот все вопросы по мере поступления решать для того чтобы предприниматели смогли продолжать свою деятельность, оплату налогов, чтобы это как можно меньше отразилось на их работе. Леонид, скажите, пожалуйста, по поводу э, прохода гуманитарки через э, батальоны, есть ли какие-то новости, потому что э, говорили о том, что штаб АТО решает этот вопрос каким-то образом? Да, если вы говорите о гуманитарке, которая основали батальоны, которые э, они под Мвд, то как бы они это надо задавать вопросы к пресс службе Мвд. Я думаю, что эти вопросы можно решить проще, если обращать, обращаться в службу Мвд в пресс-службу МВД. А потом вообще никак не может на них повлиять? Ну, как, как может, так влияет. Понимаете, у нас, как бы у военных все просто. Есть приказ, и его выполняют. А, Петровна, у вас вопрос. Скажите, пожалуйста, из вот этих 1200 обращений, которые были приняты в Краматорске, были ли обращения от предпринимателей с оккупированных территорий? Сколько это большой процент? И какие основные вопросы они пытаются решить? Значит, в основном обращение предпринимателей с оккупированных территорий – это по выдаче разрешений на работы повышенной опасности по тем объектам, которые они обслуживают вот здесь, на контролируемых Украиной территориях. На сегодняшний день, после вступления в силу, вот вы знаете, с 1 декабря, указа президента, здесь это вызывает трудности, поскольку разрешительные органы не могут в полной мере контролировать их деятельность на оккупированной территории. В связи с этим, как бы пока разрешения по юридическим адресам для предприятий, у которых юридические адреса находятся на оккупированной территории, не выдаются и как бы предлагается предприятию изменить свой адрес для того, чтобы можно было Препятственно выдать разрешение и контролировать технику безопасности на вот этих объектах. По остальным объектам, что касается строительных, пока таких строительных выполнения санитарно-эпидемиологической экспертизы, но в основном санитарно-эпидемиологическая экспертиза выдается вот на документацию, которая как бы не зависит от юридического адреса предприятия, поэтому здесь э, как бы препятствий нет. То есть в каждом случае мы подходим индивидуально к этому вопросу, согласовываем с разрешительным органом, чтобы максимально как бы, ну, предприятие могло работать, поскольку это связано с рабочими местами. Я задавал вопрос, когда мы можем отцепить, мы переживали, а здесь улица стреляли, Этот вопрос поднимался на аппаратном совещании, в он Что удалось узнать? Задавал я вопрос, это всем, кому можно этот вопрос задавать. И ответ получил такой, что стреляем мы уже больше полугода. Как бы на этих учениях никогда ничего не прилетало. Значит, безопасность там на высоком уровне. Но то, что взяли на контроль и проведут еще раз, э, вопрос, я думаю, что больше такого не повторится. Прямо этом момент, ребята новые, которые приезжают по ротации, они как бы, ну, первый раз, там, кто куда. И приходят и с таким вдохновением говорят, ты представляешь, говорит, мы сегодня там сделали куртку, там, или, а нам люди сказали, не взяли денег и сказали, только не уезжайте отсюда. И когда я был в прошлой ротации, как бы, я себя так ну, не чувствовал, как сейчас. Я уже чувствую, что все, вот мы здесь дома. Как бы. Тогда, конечно, это атмосфера непонятия там, или вражды все-таки была больше. Хочется надеяться, что люди, которые пожили при мире, все-таки будут ценить то, что там, где армия, которую как бы, вы же, как бы, грубо говоря, кормите, что здесь как бы, безопасно и больше тут ничего такого не повторится, то, что вы сказали, что регионально мы часть полномочий. Тогда раньше, как бы центральные разрешения, которые выдавались на уровне министерства, они не подпадали под закон о разрешительной системе, таким образом администраторы не могли контролировать сроки выдачи документов. И вот это как бы вызывало основную трудность предпринимателей, когда документы направляются, но в установленный срок предприниматель не получает ответ. Сейчас вот мы сможем благодаря этим изменениям вот этот пробел как бы будет устранен. Например, на региональном уровне регистрируются декларации на строительство. Это объекты, как я уже говорила, первая, вторая, третья категория. А уже более сложные объекты, это четвертая и пятая категория, требуют выдачи разрешения на строительство, который уже выдавался только на уровне Киева. В связи с тем, что у нас после военных действий как бы это востребовано, многие здания требуют восстановления то как раз это очень хорошо, когда э, субъекты хозяйства смогут подавать здесь на месте эти, эти документы. И мы уже напрямую сможем работать с министерствами и контролировать сроки. Вот это вот как бы точно так же по работам повышенной опасности и эксплуатации оборудования. То есть чем сложнее виды работ, тем вот эти разрешения, они выдавались только на... Э, на уровне министерств, точно так же, как и по вопросам экологии. То есть это все более как бы, сложные объекты, разрешения на них уже выдавались на уровне центральном. Поэтому и мы не могли контролировать сроки выдачи документов, процесс прохождения документов, и это как бы вызывало справедливое нарекание предпринимателей. Как вы расположились в Краматорске, где вы находитесь, в каких условиях, и есть какие-то административные услуги? который, скажем так, не удалось эвакуировать из страны. Значит, благодаря, в общем-то, коллегам нашим из Краматорска и благодаря, как бы, Краматорской власти нас приютили на сегодняшний день в Центре административных услуг по улице Богдана Хмельницкого, 8, нам выделили там помещение, мы в полном составе с своим управлением переехали, значит, работаем, поэтому по размещению вопросов нет, уже подключен интернет, и есть городской телефон для справок предпринимателей, то есть как бы с этим проблем нет. Значит, практически в полном объеме те услуги, которые мы оказывали в городе Донецке мы их же и оказываем сейчас. Сложности только ну, в работе с некоторыми разрешительными органами, которые на сегодняшний день еще не смогли по организационным моментам в полном объеме восстановить э, свою деятельность здесь в Краматорске. То есть вот только в этом проблема. Как только вот некоторые сейчас виды по не выдаются, потому что вот тоже есть вопросы орган ну, организационного характера. Это по перевозке опасных грузов. Вот есть некоторые вопросы по управлению культурой. Ну, это реконструкция памятников, вот которые были во, во время военных действий порушены. То есть это э ну, вот такие вот трудности организационного характера я думаю что по мере того как все эм, разрешительные органы в полном объеме смогут но ну, эвакуироваться и приступить к выполнению своей функции мы как бы в полном объеме восстановим то есть мы выдавали 42 вида разрешительных документов на сегодняшний день вот 36 это только пока что связано вот с такими вот моментами документации Значит, реестры, слава богу, они у нас в электронном виде, как бы из Киева. Мы работаем в реестре документов разрешительного характера. Он хранится на серверах в Киеве, поэтому с этим как бы проблем нет. Ну, есть кое-какая вот как бы информация на бумажных носителях. Да, к сожалению, как вы понимаете, мы не смогли ее вывести. Но как бы вот сейчас начали работать вот с теми дозвелами, которые есть, то есть где-то стараемся восстановить, если нужно, там дубликаты разрешений э, при помощи тех же разрешительных органов, каких-то электронных носителей информации. То есть ну, стараемся решить вот все вопросы. Сейчас очень много вопросов по, от предпринимателей по восстановлению вот дубликатов документов, которые они не смогли как бы, в результате разрушения офисов э, вывести очень много вопросов по переоформлению разрешений в связи с изменением юридических адресов. Мы стараемся вот по мере поступления вопросов все решать и исполнять сроки, рассмотрения и находим понимание во всех со все, во всех организациях, с которыми мы работаем. Все, коллеги, нет вопросов больше. Тогда благодарим вас. Спасибо.